В официальной и народной медицине существует множество средств от кашля и бронхита. В сегодняшнем видео мы поговорим о лекарственных растениях для устранения воспаления бронхов. Эффективность этих природных методов подтверждена и доказана. Но прежде всего необходимо разобраться, какие факторы не дают эффективно работать дыхательной системе. Почему не проходит кашель? Что вредит легким? Чаще всего причинами длительного кашля служат инфекции. Бактерии и вирусы сопутствуют людям повсюду. И при снижении иммунитета, и переохлаждении, особенно в холодный сезон, можно столкнуться с ларингитом, бронхитом или трахеитом, и даже воспалением легких. Все знают, что курение является причиной затяжного кашля. Существует даже понятие «легкие курильщиков». Однако кроме этих лежащих на поверхности причин, существуют и не столь явные, но о них обязательно нужно помнить. Например, у многих может вызывать большое удивление, что, оказывается, огромную роль может сыграть питание. У людей, которые намеренно исключают из рациона богатые жирами продукты, ослабевают легкие. У вегетарианцев и сторонников обезжиренных диет действительно возникает такая проблема. Есть простое объяснение, почему так происходит. В легких содержится вещество, которое называется сурфактант. Это защита легких, улучшающая их эластичность и растяжимость. В итоге обеспечивается полноценное дыхание, а кровь хорошо насыщается кислородом. При недостатке животных жиров в пище возникает дефицит сурфактанта, который можно представить себе как смазку для легких. Легкие словно высыхают, дыхание затруднено, появляется хронический кашель, кожа становится тусклой и серой из-за кислородного голодания. Поэтому очень важно полноценное питание, в которое входят не только белки и витамины, но еще и жиры. Достаточно небольшого кусочка сала или сливочного масла один раз в день, чтобы легкие почувствовали себя лучше. Особенно важно это для тех, кто страдает от затяжного кашля. Есть еще одна возможная причина кашля, которую внимательный врач не должен пропустить. Дело в том, что кашель может быть побочным эффектом лекарств, например, от гипертонии или аритмии. Если это так, дело вовсе не в инфекции. Когда эта причина остается нераспознанной, обычно назначают антибиотики. Несмотря на это, кашель не проходит, и тогда устанавливают диагноз бронхита с астматическим компонентом и могут даже применить гормоны. Однако они в этом случае не решают проблему и обладают многими нежелательными эффектами. А ведь от кашля можно было избавиться, всего лишь заменив медикаменты на другие. При проблемах дыхательных путей и кашле в большинстве случаев назначаются антибиотики. Однако не стоит недооценивать силу природных лекарств. Фитотерапия не противоречит официальной медицине и используется в комплексном лечении. Какие целебные растения можно использовать при стойком кашле и проблемах дыхательных путей? Досмотрите этот ролик до конца, и вы узнаете о самых эффективных. Алоэ. Аптечный сок этого растения, мед и сливочное масло нужно взять в одинаковых пропорциях и хорошенько перемешать. Смесь получается неоднородной. Употреблять по 1 или 2 чайные ложечки 3 раза в день, запивая негорячим чаем без сахара. Курс составит 5 дней. Можно использовать растущее дома алоэ. С листа снимается кожура и измельчается. Вместе с выделившимся соком смешивается в одинаковых частях с медом и сливочным маслом, как в предыдущем рецепте. В аптеках есть экстракт алоэ в ампулах по 1 мл. Следует внимательно прочесть инструкцию и не применять при противопоказаниях. Ежедневно или 1 раз в 2 дня вводить подкожно в плечо с помощью инсулинового шприца, всего от 10 до 20 инъекций. Ромашка. Сухую ромашку можно приобрести в разной расфасовке, в том числе и в удобных фильтровальных пакетиках. Чай, отвар или настой
Готовится в соответствии с указаниями на упаковке. Продолжительность курса лечения до 3 недель. Ромашка обладает отличным антимикробным, противовоспалительным и смягчающим эффектом. Ее применяют у взрослых и детей. Настой можно использовать для полоскания горла при его воспалении. Тем, кого мучает гастрит, ромашка также будет очень полезна, так как хорошо снимает раздражение слизистой желудка. Чай из высушенных цветков ромашки вечером помогает наладить качественный сон. Так что у обыкновенной ромашки масса целебных свойств. Солодка, лакричник. Формы выпуска представлены готовым сиропом или измельченным высушенным корнем растения. Дешевый и доступный сироп корня солодки творит чудеса. 1 столовую ложку разводят в стакане не очень горячей воды и выпивают натощак. Растение стимулирует защитные силы организма, повышает иммунитет, облегчает кашель, снимает воспаление, разжижает лимфу и улучшает отхождение мокроты. Если к лечению добавить кишечный сорбент энтеросгель, то он поможет очиститься от токсинов, которые образуются в результате воспалительного процесса и курения. 1 столовую ложку энтеросгеля заливают 200 мл 1 стаканом воды и пьют натощак. Поесть после можно примерно через 2 часа. Сорбент удаляет все вредное, но не выводит из организма полезные витамины и минералы. Курс проводится в течение 2 недель. Кроме улучшения самочувствия, очищается кожа и проходит аллергия. Настой корня солодки готовится так. 2 столовые ложки содержимого упаковки залить 2 стаканами кипятка. Час настаивать. Потом процедить и долить водой, чтобы получилось 3 стакана напитка. Пить по четверти стакана 4 раза в день, лучше после еды. Лакричник также полезен при гастрите с высокой кислотностью и желудочной язве. Однако длительно применять корень солодки нельзя. Максимум 14 дней. Перед его приемом нужно ознакомиться с противопоказаниями. Солодка сочетается с ромашкой. Это очень удачная комбинация для борьбы с кашлем. Например, можно 7 дней принимать солодку одновременно с ромашковым настоем и продолжать уже после окончания курса солодки еще 2 недели. Сосновые почки. 1 столовую ложку почек, примерно 10 граммов, засыпают в стеклянную керамическую или эмалевую емкость. Добавляют 1 стакан остывшей кипяченой воды. Накрывают и держат на водяной бане полчаса от момента закипания воды. Затем 10 минут дают остыть и процеживают. Объем доводят кипяченой водой до 200 мл. Перед употреблением содержимое нужно взбалтывать. Принимают по 1 столовой ложке 3-4 раза в день после еды до 1 месяца. Противопоказания: аллергия, беременность, лактация, детский возраст до 12 лет. Эвкалипт. Полоскание горла эвкалиптовой настойкой невероятно целебно, если, конечно, на нее нет аллергии. 10-15 капель аптечной настойки листьев эвкалипта разводят в стакане теплой кипяченой воды. Полоскать следует 3-4 раза в день 10 дней. Для ингаляции берется также 10-15 капель на стакан теплой воды. Нужно дышать над этим стаканом до 5 минут. Так делать рекомендуется 1-2 раза в день 10 дней. Питьевой режим. Во время лечения нужно пить больше жидкости, чтобы поскорее вывести из организма токсины. Очень хорошо пить клюквенный или брусничный морс, либо отвар листьев брусники. Пользуйтесь простыми и эффективными натуральными средствами и будьте всегда здоровы. Делитесь этим видео с друзьями и близкими, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы всегда оставаться в курсе всего самого полезного. До новых встреч на новых видео!